каких-то районах Запорожья сработала то ли сирена, то ли как она там, сигнализация, это что-то такое. Вот, ну, честно говоря, очень страшно. А у меня еще пирог выпекаться должен, поэтому я как бы пока не пойду там, да, а, прятаться от этих всех моментов. Вот, пока что пирог пусть будет выпекаться. И, честно говоря, сейчас уже ближе к ночи все идет дело. Я даже не знаю, страшно как-то. Вот такая у меня тут перепечка это называют, в принципе. Ну, такой яичный блинчик. Вот он жарился на масле из отбивных. В общем-то, должен быть вкусный. Вот. И вот такие отбивные я приготовила. У нас просто день рождения в семье, поэтому вот я готовлюсь. А так бы, конечно, я бы ничего такого не готовила, потому что такая ситуация, там все такое. Вот так вот, ребята. Да, кстати, муж сказал, полы не мой, потому что это плохая примета. Вот, а я хотела бы помыть полики, потому что они что-то такие грязненькие. Такое впечатление, вроде на них, знаете, какие-то капли от апельсина или еще что-нибудь такое. Но может быть и так, потому что я тут апельсинки в последнее время кушала часто. Ну как часто, там по одной апельсинке в день, например. Вот это очень хорошо для сердечно-сосудистой системы. Вот так вот. Кстати, в этот мой кофе я добавила сахарозаменитель. Вот. Я сегодня выпила вот эту таблеточку гинкобилобы. Но говорят, там есть противопоказания. И если вот я смотрю, что у таблетки есть противопоказания, они у меня и срабатывают. Я не знаю, то ли это самовнушение так срабатывает, то ли я даже не знаю. Это, ну, в общем, ваш любимый блогер не теряет позитива. Вот, я собралась в ВТБ, возьму кофейка и попью кофеек. За это время, значит, я такая спускаюсь и слышу, что сирена. Вроде мы почитали, что она ложная или там какая-то такая учебная или что-то такое. Ну, в общем, вроде как отбой, то есть ничего страшного. Вот, я спускаюсь, еще думаю, котиков покормлю, у меня в пакетике там было много косточек. Вот. Оставила это все, ну и ладно, и пошла. Выхожу, смотрю, много людей возле подвала. Вот, я зашла в подвал. Ну, скажем так, это не самый худший подвал, который, в принципе, можно было бы увидеть, скажем так, но и не самый лучший. Ну, где-то средний подвальности подвал, скажем так. Вот там люди принесли, постелили ковер. Вроде как говорили, что включат отопление, но я так и не поняла, будет оно или нет. В общем, вот я пока там постояла, там был сквозняк, очень было холодно, поэтому я как-то... Ребят, записываю видео уже, я не знаю, какой 10-й раз. Вот, у домашних нервы на пределе, я бы так сказала, и как бы это влияет, на меня тоже влияет. На самом деле, вот я поэтому думала, прогуляюсь, как-то проветрюсь, а там еще хуже на самом деле. Что-то кашель у меня. Ну, кашель это, наверное, после шоколадки. У меня сегодня 5-й день, и 5-й день уже я буду есть сладкое. Вот, я потом даже ночью уже пошла, съела 3 конфетки шоколадные. Вот так вот, ребята. Так что холодно там, но вроде я несколько поняла, что будут там включать отопление, поэтому вроде как должно быть нормально. Вот так вот. Да. Прыщик у меня вот. Да и тут тоже, в общем-то. Да. Честно говоря, страшненько как-то, но что поделаешь. Такая ситуация. Вообще во всем нужно искать позитив. Я за это время познакомилась с очень большим количеством моих соседей. Вот мы много разговаривали, все друг друга поддерживают, рассказывают какие-то интересные, необычные истории. Вот, и это все на самом деле очень хорошо. Вот. То есть такие ситуации, да, способствуют новым знакомствам. Вот, поэтому в этом плане это хорошо. Вот. Ну, как бы понятно, что ничего хорошего, но если так глобально поискать позитив, да, вот в этом во всем, то, в принципе, можно как-то найти. Вот, плюс еще дети прогуливают школу сейчас, да, я прогуливаю работу. Вот, у меня вообще там все поотменялось уже 3-й день. Вот. А такие дела. Да, ребята, ну, не знаю. Такое себе. Ну, я бы сказала, наверное, паника растет. Вот.
потому что как-то страшненько. Я сейчас в городе Запорожье нахожусь. У нас сегодня 26 февраля. Вот, где-то часов 11:30. Вот так вот. Те, что тут говорят, мародерство началось. Вот. Ну, в том плане, что воровство обострилось, скажем так. Вот. Ну, не мародерство, воровство, скажем так. Вот. Клеют такую клейкую ленту прямо на замок. Вот, якобы какая-то реклама. И так проверяют, выехали люди или нет. И, видимо, если там не уберется эта метка, то, собственно, вот, то их могут обокрасть, я так понимаю. Так что, в общем, нужно быть внимательным. В принципе, такую метку могут наклеить реально вообще везде, на любой замок, в любой ситуации, даже в обычное время. Ребята, готовлю блинчики. Вот, в частном секторе, слышите, птички, природа, но, честно говоря, очень тяжело жить в частном доме, я постоянно что-то делаю, то стираю, то я очень долго застилала кровать, полчаса буквально, потому что там много разных приспособлений для того, чтобы просто переночевать. Также я часа два, наверное, готовилась к душу. В общем, тяжело на самом деле жить в частном секторе. Плюс, самое интересное, у меня еще плохо работал фен, потому что тут с напряжением проблемы. Вот такое дело. Это выгляжу я вот так. Маломальски привела себя в порядок. Вообще не делала укладку. Такие у меня пышные волосы. Ну, собственно, ситуация, вы сами знаете, какая, поэтому, ну, что поделаешь. Приходило сообщение о воздушной тревоге прямо на телефон. Вот, именно в виде смс-ки. Вот так вот. Ну, это было где-то 2 часа назад. Потом вроде бы все было нормально.